Все круто, мне все очень нравится, очень красивый стадион. Самое хреновое — это бюджета нету, все за счет средств игроков. Красно-зеленые! Романтика! Приветствую, с вами Ваня Романтик. В Москве уже третий день, как очень плохая погода, постоянно идет дождь. Но, как говорится, не все коту масленица. Это, естественно, не причина, чтобы не посетить какой-нибудь футбол. Поэтому сегодня я еду в город Наро-Фоминск, где местный футбольный клуб «Нара» встретится с детской юношеской спортивной школой из города Краснознаменск. Вперед! Самый простой способ добраться до Наро-Фоминска, как вы поняли, это электричка. Электричка отъезжает от Киевского вокзала и идет чуть менее 1,5 часов. Билет стоит 184 рубля, ну, либо, естественно, никто не отменял возможность проехать зайцем. Это кому как больше нравится. От станции до стадиона уже в городе. Идти пешочком минут 15, в быстром темпе, 20 в развалочном. Поэтому мы, собственно, туда теперь и выдвигаемся. Я на месте, команды выходят на разминку потихоньку. Ну а я сейчас пойду искать местных фанатов. Сегодня они подготовили нечто этакое. Вот такой вот перформанс подготовили парни из Наро-Фоминска, а приурочен он был к 2-летию коллектива «Нарские». Понятное дело, что фанатизм в Наро-Фоминске появился намного раньше. Когда именно, мы постараемся узнать в перерыве у одного из лидеров. В этом году футболу в Наро-Фоминске исполнилось аж 90 лет, то есть первый футбольный клуб появился в 1929 году. Однако профессиональный футбол в город пришел только в 1968 году, по крайней мере так написано в интернете. Последний год существования профессионального пока что на данный момент футбола в Наро-Фоминске был 2011. Тогда команда выступала во 2-м дивизионе, после чего, как я понимаю, объявила себя банкротом. Ну а сейчас клуб выступает уже без приставки и выступает в чемпионате Московской области, зона Б или В. Вот я не помню, честно, как правильно. Все круто, мне все очень нравится, очень красивый стадион. Самое хреновое — это погода. Дождь льет, я весь уже мокрый, хотя прошло, наверное, минут 10-15 после начала матча. Ну ничего, крепимся. Если фан-сектор забит довольно-таки прилично, то у обычного болельщика игра не слишком вызывает интерес. Наверное, человек 40-50 собралось на трибуне под козырьком, то есть противоположные от фанатов. Только я спрятался под козырек, и местная команда вышла вперед в счете. Неплохая атака на радость фанатам. Думаю, наверное, мне по части стоит заходить под козырек. Кстати, на данный момент это 9-й тур, и после 8 туров местный клуб идет на 1-м месте. Не помню, на каком месте сейчас идет детская юношеская спортивная школа из Краснознаменска. Поэтому насколько принципиальное сейчас противостояние. Ну, в принципе, каждый матч это принципиальное противостояние, но, возможно, это прям за лидирующие позиции идет игра.
Счет уже 2-0. Только что Нара забила еще один гол. Сегодня очень много проходит матчей в чемпионате Московской области. Это понятное дело, суббота. Но также сегодня будет интересная выставочная игра, где встречается Казанка и Шеффилд. Естественно, если выбирать из этих двух, я лучше выберу чемпионат Московской области. Не слишком понимаю всецелый ажиотаж по поводу приезда данной команды. Единственный матч, на который я хотел попасть из их турне, это Торпедо против Шеффилда. Я хотел сделать аккредитацию, но из-за идеологических, так скажем, разногласий мне отказали в аккредитации, чего я тоже не очень сильно понимаю, потому что я туда собирался ехать не как фанат какой-то команды, а как нейтральное лицо, как граундхоппер, который именно хотел осветить матч, осветить фанатизм. Ну, отказали, ладно, без проблем, значит, так будет лучше. На фанатском секторе стоит отчетливый запах краски, что возвращает меня в мое прошлое фаната. Кстати, вот небольшой фрагмент, как парни, собственно, готовили весь этот перформанс. Местный стадион вмещает целых 3000 человек. Опасная атака. И третий гол. Третий гол. Это был третий гол в исполнении Наро-Фоминска. Подтверждают они свое лидерство в чемпионате и в данной зоне. А я рассказывал про стадион. Он вмещает 3000 человек. Чем-то он мне напоминает стадион имени Александра Прокопенко в Бобруйске. Также две трибуны, одна под навесом. Возможно, в Бобруйске он немножко поменьше размером. Такая же искусственная поляна. Интересно будет поискать информацию, когда вообще появился именно этот стадион. Потому что, по словам местного фан-сектора, раньше команда играла на другом стадионе под названием «Трудовые резервы». Начался перерыв. Как по заказу, в перерыве дождик почти что закончился. Пойдем сейчас общаться к представителю фан-сектора. Всем привет, я представитель фан-движения Нарский, меня зовут Стас. Как давно ты начал гонять на футбол? Мы с ребятами собирались еще, наверное, с 2008-2009 года, поддерживали Нару Десну на тот момент была, потом в 2009 стала Нара ШБФР. Очень плохие для нас времена наступили, но все равно клуб поддерживали, команда без поддержки не оставалась, и в 2011 году был просто футбольный клуб Нара. Вчера коллективу Нарский исполнилось 2 года, с чем я вас еще раз поздравляю. Поддержка, естественно, была и раньше, как ты сказал, да, ты ездил с 2008 года. А когда вообще зародилось фан-движение? Наверное, само фан-движение где-то с 2003-2004 года. Взрослые ребята, мы еще маленькими ходили на противоположный сектор, под крышей стояли. И здесь тоже ребята собирались домашний, такой фанатский сектор, была поддержка. Часто в интернете, в различных ресурсах мелькают крутые фотки вашего сектора, ваших перформансов. Если посмотреть на общую ситуацию в стране в целом, то, как закручивают везде гайки, скажи, как вам это удается? И пас, оп, держи. Вот, как вам это удается? Ну, на самом деле, ко всему относимся серьезно. Как бы любой перформанс, который делаем, что-то рисуем, должен быть со смыслом. Смотрим реализацию, вообще сможем ли мы от количества человек на секторе, от самого стадиона. Идей очень много, но стараемся, чтобы все воплотилось. Отношения с администрацией стадиона очень дружеское, всегда понятливое, ничего не запрещают как бы нам в рамках дозволенного. Мы так особо не хулиганим, ничего не кидаем. Всем нравится, все красиво в основном происходит здесь. Супер. Желаю, чтобы в каждом клубе было такое взаимопонимание. Сейчас команда идет на лидирующих позициях, на первом месте в данном дивизионе. Есть ли желание, чтобы команда поднялась выше, где уже и, возможно, будет присутствие стюардов на секторах и так далее, так далее? Либо же остаться все-таки дивизионом пониже? Ни одного поражения не было пока. Конечно, хочется, чтобы вышли дивизионом сильнее, в третий и во второй поднялись. Не хватает спонсора, нужен спонсор команде. Бюджета нету, все за счет средств игроков, кого-то еще любителей возникает. У вас с командой, насколько я знаю, очень хорошие взаимоотношения. Есть ли эти взаимоотношения за стадионом?
Да, конечно, с ребятами собираемся. Перед Новым годом детский дом посещали, благотворительную акцию устраивали, «Зимняя сказка» называется. Представители фан-движения были и пару игроков. Конкурсы различные проводили вместе, хороводы водили, стишки, подарки дарили, все. После каждого сезона с командой собираемся, товарищеский матч играли. 2 года уже, конечно, проигрывали, поддавались. Но вот, как-то собираемся. Половина друзей, прям свободно общаемся, переписываемся. Помогаем друг другу, конечно. Вообще все очень отлично. А в фанатском мире есть ли у вас какие-то друзья? Да, есть ребята вот сейчас с города Апрелевка. СКБ называется, Апрелевский клуб. С ними общаемся плотно, к ним ездим, поддерживаем их. Они нас поддерживают. Сегодня, кстати, вот тоже приехали поддержать нас. Спасибо им. Всем привет с Апрелевки. Есть ли какие-то враги? Не, у вас врагов с кем-то нет, враждуете? Придерживаемся лозунга «Дружба и дорожим», врагов не ищем. Ребята приезжают, всех рады видеть, приезжайте. Супер, спасибо тебе большое за ответы. Как раз вышли команды на поле и будем смотреть второй тайм. Поехали. Все, спасибо. Невозможно не отметить старания фанатов привлечь народ на трибуны, даже не только на фанатский сектор, но и вообще в целом болельщиков. В ход идут и листовки, не листовки, а афиши предстоящих матчей, которые расклеивают по городу. Это и постоянные анонсы предстоящих игр на радио. Помимо этого, возле большого торгового центра постоянно также транслируется афиша матча, который будет скоро в городе. Пока что это не очень сильно помогает. Не знаю, может быть, конечно, в ясные времена года народу приходит побольше, чем сегодня, но сейчас дождь и народу вообще практически нету. Еще одна крутая акция, по моему мнению, сегодня. К сожалению, погода только подвела. Парни заранее анонсировали то, что на матче будут раздаваться бесплатное мороженое. В Москве буквально 2 дня назад стояла вообще неимоверная жара, было за примерно плюс 30. И я думаю, мороженое в такую жару бы залетело на ура. К сожалению, дождь подвел. Однако даже сейчас есть люди, которые не прочь скушать мороженое и насладиться игрой. Скажите, как часто вы ходите вместе с сыном на футбол сюда? Стараюсь на каждый домашний матч приходить, на футбол посмотреть. А вообще в целом как давно ходите на футбол? Я вообще с 99-го года вообще фанатею, так. Сына приучаю, по крайней мере. В 99-м году здесь был какой-то фанатский сектор, может быть, что-то? Нет, здесь ничего не было. Здесь приходили также посмотреть. И тогда была у нас Нарвесна такая команда еще. Как вообще вы относитесь к такому проявлению боления, именно как фанатский сектор? Я только положительно отношусь, потому что сам хожу и езжу на футбол, тоже фанатею за одну из команд российской премьер-лиги. Какая, если не секрет? Не секрет, Спартак Москва. Вообще, в целом, на трибуне сегодня дождь оттолкнул народ, чтобы они пришли посмотреть футбол, или же всегда не так многочисленно на трибунах? Если честно, не всегда так многочисленно. Хотелось бы, чтобы больше приходило народу. Но Нарфоминск, наверное, пока не так болением вот этим заражен. Потому что здесь надо, конечно, привлекать болельщиков. Честно, на поле особо ничего интересного не происходит. Больше желания забить гол проявляет Краснознаменск. Это и понятно, хотя бы размочить счет, а дальше, может быть, и совершить камбэк, но пока не очень хорошо получается. Нара уверенно удерживает счет, в принципе, и, я думаю, доведет игру до логической победы. Матч подошел к концу, счет 3-0 с победой всех нарфоминцев. По крайней мере, счет горит на табло 3-0, но был гол, который забил Краснознаменск. Не знаю, засчитали его или нет. Не очень понятная ситуация.
Вот такой вот самобытный коллектив ныне существует в Наро-Фоминске. Если учесть численность города, то я считаю, что он выглядит очень достойно, и я ни на секунду не усомнился в правильности названия данного выпуска. Парням огромное спасибо, желаю вам еще большего развития, не терять настрой и быть всегда на волне. Если тебе понравилось это видео, то обязательно ставь лайк, подпишись на канал, жми колокольчик, чтобы не пропускать новые выпуски. И, естественно, конкурс. Как обычно, я разыграю комплект стикеров и крутой, на этот раз, сербский фанзин, за что отдельное спасибо Юрию Макшопу. Немного поменяем правила участия в конкурсе. Для участия тебе необходимо подписаться на мой аккаунт в Инстаграме, запилить историю и отметить меня в этой истории в этом же Инстаграме. И в комментарии под фотографией с розыгрышем конкурса отметить какого-нибудь человека. Можно оставлять много комментариев, в каждом комментарии по одному разному человеку. Ну а теперь не прощаемся.